В Коми растет число заболевших острыми респираторными заболеваниями. Эпидемиологический порог превышен уже в 5 муниципалитетах, в том числе и в Сыктывкаре. Чаще всего вирусы атакуют детей. Это 70% от всех заболевших. Светлана Некрасова выехала в один из столичных детских садов, чтобы выяснить, как его сотрудники противостоят атакам инфекции. В столичных аптеках в последние дни противовирусные препараты расходятся как горячие пирожки. Особенным спросом пользуются товары для детей, причем уже не для профилактики, а для лечения простудных заболеваний. В последнее время выросла продажа противовирусных препаратов и препаратов, которые снимают симптомы заболевания, такие как насморк, повышенная температура, кашель. Но где-то на 50% может быть выросло. Если погода останется теплой, продажи будут расти и дальше, уверены фармацевты. Ведь вирусы в таких условиях распространяются гораздо быстрее. Именно поэтому, например, в детском саду номер 87 с началом эпидподъема усилили меры профилактики. В рацион детей добавили лук и чеснок, отказались от посещения больших мероприятий, а сотрудников обязали носить маски. И это всего лишь часть большой профилактической программы. Использование оксалиновой мази в нос, использование витаминного комплекса «Ревит», витаминизация третьего блюда у нас проводится круглый год с применением аскорбиновой кислоты. Полоскание зева раствором морской прибой, в который входит сода, соль и йод. Это мы готовим сами. Плюс к этому ингаляции, закаливание, массаж и кислородные коктейли, не говоря уже о традиционном утреннем осмотре. Как итог, заболеваемость в дошкольном учреждении одна из самых низких в городе. Местные воспитанники болеют в среднем всего 6 дней в год. Раз, два, три. Пик заболеваемости гриппом нас ожидает на следующей неделе. Чтобы не подхватить вирус, медики советуют в эти дни больше бывать на свежем воздухе, чаще проветривать помещения, а после возвращения с улицы обязательно следить за личной гигиеной. Светлана Некрасова, Иван Богомолов, телеканал Юрган.